Очень большой костер. Ты мне дашь. Меня видно? Вообще меня видно? Нет. Вот, давай я вас сниму. Вот возле костра. Привет, с вами мистер Бабочка. Какая мистер Бабочка? Давай, выше камеру. Давай сюда. Не туши. Смотри. Смотри, какой он жжется. Ты что тупая? Смотри, каким синим костром жжется. Где? Ё-моё. А ну где покажи? Добавка, костра пока не будет. Постойте. Тихо. Ой, не могу. Павлуки коробки. Дай постой. Смотри. Я не мою, пожалуйста. Смотрите. Ты мой друг. У меня в руках. Как все? Кайф давай. О, Вали. Скоро будет. Кидай сюда, кидай туда. Вау, что ты делаешь? Не делай! Ай, бля, что-то поджигается. Смотрите. Габулик, у тебя сейчас факел будет. Поставишь его вот так, чтобы тебя на экран было видно? А, что видно? Габулик, посмотри на экран. Положите все. Вау! Какой факел! И, блядь, аж... По-братски все положите. Видно, я вижу. Один большой костер. Это мое. Это что? Можно я тоже засуну? Давай, все, ложу я его. Все, ложите все. Синий костер!